Вкусно во всем. Форшмак Любельский в чем-то схож с солянкой, но без картофеля, гораздо хуще и довольно сильно отличается вкусом от солянки. Имея название форшмак, это тем не менее не рыбное Дело в том, что известное нам слово форшмак переводится с немецкого как закуска. И изначально, согласно старым рецептам, форшмак был именно из мяса, а не из сельди. Вкус винный, но вино не добавляем, кисло-пряный, насыщенный и густой по консистенции чуть жиже гуляша. Министерством сельского хозяйства Польши рецепт внесен в список региональных традиционных блюд Люблинского воеводства. Подготовку начнем с мяса, несколько сортов, свинина грамм 300, нарезаем кубиками, приблизительно полтора сантиметра. Это в идеале ветчинные части, а шея, лопатка. Затем говядина, мякоть, кусочек поменьше, грамм 250, такими же кубиками нарежем. В принципе, говядину можно заменить на свинину, увеличивая ее объем, она для богатства вкуса. Как и колбаса, грамм 400, свиная или свиноговяжья, варено-копченая. Нарезаем колечками, как это польское тушеное мясное рагу и без колбасы. Колбаса в Польше и сама по себе вкусная, а уж в тушено-жареном виде слюнки текут. И очень важно ее качество, ее вкус передастся в значительной степени всему блюду. Ну и раз есть колбаска, то должен быть бочек. Или копченый свиной подчеревок. Бочок. Довольно жирный. Его нарезаем не мелкими кубиками. Из него вытопим жир, но он и сам будет создавать часть вкуса. Черед овощей. Лук репчатый. 2-3 луковицы. Грамм 300. Нарезаем небольшими кубиками. Также небольшими кубиками нарезаем чеснок. Ну, прямо средиземноморская кухня. Польша долгое время была мостом между западом и востоком и оперативно получала популярные кулинарные виды. Перец сладкий, грамм 250, нарежем кубиками среднего размера. В этом, кстати, отличие от солянки, в солянку перец обычно не добавляют. Грибы, в идеале шампиньоны или лесные грибы, нарезаем мелкими кубиками, грамм 200. Это 8-10 небольших грибов. Соленые огурцы штуки 3. Они не только отвечают в этом блюде за соль, но и характерный привкус квашенных огурцов. Очистив, нарежем полосками среднего размера. Они успеют отдать свой вкус бульону и сохранить частичку в себе. Мясо перед жаркой подготовим. посыпем солью и черным молотым перцем. В одной чайной ложке. Перемешаем для равномерного распределения специй между кусочками. И добавим муки, около 1 столовой ложки. Это, во-первых, даст желаемую поджаристую корочку, во-вторых, загустит бульон. В таком сухом маринаде мы не будем держать долго, чтобы не обезвоживать мясо. Минут 15-20, пока мы подготовим бульон. Для этого нальем 1,5 литра воды, в кастрюлю, в принципе, можно обойтись и водою, но гораздо вкуснее будет варить на бульоне. У меня вот такие кубики: это кубики концентрированного бульона. Фюме из курицы рецепт есть на нашем канале. Очень удобно готовить бульон в любом необходимом количестве, который всегда у вас под рукой, и главное он вкусный и натуральный. Растворили кубики, добавим с 3 зернышка душистого перца по польски ангельский перец романтично звучит. И пару-тройку листиков лаврового листа. Оставим кастрюлю с бульоном в предкипящем состоянии, то есть на самом малом огне. А пока бульон прогревается, будем тушить, жарить. Сначала бачок или свиной копченый подчеревок поджарим на минимальном огне. Цель этой операции вытопить жир, придав аромат копчености всем продуктам, которые будут у нас участвовать в этой вкусноте минуты 3-5, пока кубики аппетитно поджарятся и жира будет более чем достаточно для дальнейшего процесса. А это будет жарко мясо. Свинину и говядину выложим в жир, увеличим огонь до почти максимального и обжарим. Требуется обжарить до корочки 5-6 минут. Но не готовить мясо, тушиться оно будет в бульоне. То есть поджарили до аппетитного вида, дали стечь жиру назад в сковороду и отправляем в бульон который, напомню, еле булькает. В оставшемся жире обжарим колбаску. Это не только придаст ей аппетитный вид, но и передаст жиру, а значит последующим продуктам при жарке, аромат и привкус колбаски. Жарим до 10 минут при огне чуть выше среднего. Собрали, чтобы жир остался в сковороде и отправляем колбаску в бульон. Далее очередь овощей. Поджарим лук. Огонь не меняем, чуть выше среднего. Жарим минут 8. Когда он начнет менять цвет на желтый, тогда добавляем чеснок. Прожарим до появления запаха минуты 2 и отправляем все это в кастрюлю. Опять таки оставляя большую часть жира в сковороде. А в кастрюле у нас увеличивается разнообразие и главные продукты поступают через необходимые промежутки времени, когда мясу, к примеру, необходимо тушиться дольше. А в сковороду с ароматным жиром добавляем грибы и нарезанный сладкий перец. Даже того небольшого уже его количества хватит, чтобы грибы и перец не приставали к дну сковороды, так как они почти сразу начинают давать сок. Огонь тот же, чуть выше среднего. Тушим минут 10. Продукты уменьшатся в размере и при этом придадут выделившемуся соку привкус жареных грибов и перца. И отправляем теперь все без остатка в кастрюлю с булькающим там мясом и овощами. Сковорода больше не понадобится. Увеличиваем огонь под кастрюлей до ниже среднего и варим минут 25 под крышкой. После этого черед специй. Они тут очень важны. Столовая ложка сушеного майорана. Специи номер один в Польше. Майоранок, так звучит его название польским языком. Также столовая ложка сушеной молотой паприки, сладкой, Паприка издавна хозяйничает на польской кухне. Некоторые польские короли имели корни в соседней Венгрии. Также оттуда же происхождение треть чайной ложки острого молотого перца, каенского или чили, и полную чайную ложку копченой паприки. Тем самым мы увеличиваем аромат копчености в блюде, который просто будражит уже аппетит. Если копченой паприки нет, это не беда, копченый бачок даст уже достаточно аромата можно заменить на обычную паприку. Добавим томатное пюре, ложек 8 столовых. Важно, чтобы томатное пюре было качественным. Его можно заменить на томатную пасту, но тоже обязательно качественно. К слову, такую пасту отечественную найти довольно сложно, поэтому спасаемся итальянской или польской. Добавляем нарезанные огурцы, дадим им чуть-чуть покипеть и досолим, вдруг солености будет недостаточно. Можно, кстати, добавить рассола из квашеных огурцов. Так даже вкуснее будет. И дадим всему этому покипеть еще минут 5. Собственно, классика польской, а именно кухни Люблина, восточной столице польской державы, готова. Часто в блюдо при подаче добавляют сливки, но ни в коем случае не сметану. Вкус этого блюда четко перекликается с солянкой. И возможно неспроста. Люблин долгое время был православным городом одним из самых западных форпостов наследников Киевской Руси. И, вероятно, у этих блюд общие корни. При этом польский люблинский форшмак гуще и насыщеннее, и по мясу гораздо сытнее. Можно сделать еще гуще, добавив муки при обжарке. Возможно, это впечатление от просто нового. Попробуйте и составьте свое мнение, но вы точно не пожалеете. Это вкусно. Приятного аппетита или по-польски смачнего. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!